Hello? Господин президент Зеленский? Да, это помощник. Даю трубочку. Секунду. Алло. Господин президент? Да. Я... Добрый день. Я соединяю с президентом Макрон. Отлично. Я на линии. Спасибо. Vous allez maintenant être placé dans la conférence. Il va à la conférence. Parfait, je passe le président également. Merci. Allô? Алло. Allô? Bonjour, господин президент. Hello, Volodymyr. Hello, Mr. President. Congratulations. Thank you very much. Thank you for your call. У вас есть переводчик? I'm assistant to the President Zelensky, and I'm also will be a translator. Or do you have any Russian translator? If you have, so I can. I will. Да, есть переводчик, я слышу вас. Отлично. Окей. Давайте тогда с вами. Je confirme que la présence Je de la voulais personne t'appeler pour te confirmée. souhaiter toutes mes félicitations et te dire combien on était content pour toi et pour l'Ukraine. Я звоню тебе, чтобы сказать, что искренне рад твоей победе, и как мы все очень рады за Украину и за тебя лично. Спасибо, господин президент, и спасибо, что позвонили. Вы позвонили мне первым из мировых лидеров, и еще большое спасибо за ту прошлую нашу встречу в Париже. Это была большая честь для меня, и сейчас меня действительно переполняют эмоции, потому что это просто потрясающая поддержка, 73% украинцев, это просто невозможно. Merci beaucoup, Monsieur le Président, de l'appeler. Vous êtes le premier des leaders internationaux qui m'appelle et ça m'émeut beaucoup. Je voulais également remercier pour notre rencontre à Paris. Je suis à ce moment remplie d'émotions. 73% des Ukrainiens m'ont exprimé leur soutien et je suis très très émue. Je le comprends, Président, et c'est un moment dont il faut profiter, qu'il faut goûter en famille, avec les amis, et dès demain, la responsabilité vous tombera sur les épaules avec énormément de choses à faire. Donc, profitez de ces moments. Вы должны насладиться этим моментом в кругу семьи, с друзьями и пережить полноценно этот момент, потому что уже с завтрашнего дня на ваши плечи ляжет груз ответственности, и это очень важный момент. Воспользуйтесь им. Mais la force de votre score et montre la confiance que les Ukrainiens ont en vous et l'attente aussi qu'il y a en vous. Et je veux vraiment, moi, vous dire que suite à notre discussion, qu'il s'agisse de la lutte contre la corruption ou de la relance des accords de Minsk, j'étais très heureux de vous entendre. Et je veux vous dire, ici et très sincèrement, comme vous l'avez compris, que je ferai absolument tout ce que je peux pour que vous réussissiez sur ce sujet, lutte contre la corruption et accords de Minsk. Я понимаю, что 73% это означает, что очень многие украинцы вам выразили свое доверие, и это очень важно было для них. И в отношении того, о чем мы говорили с вами, о борьбе с коррупцией, о Минском формате, я еще раз уверяю вас, что мы сделаем все, я сделаю все возможное, чтобы поддержать вас и в Минском формате, и в борьбе с коррупцией. Большое спасибо вам за вашу поддержку, и 73% я чувствую себя просто как Владимир Путин, у него такие же результаты. Merci beaucoup pour votre soutien, Monsieur le Président. Et avec les 73%, je me sens un petit peu comme Poutine, qui a le même score à peu près. Oui, mais j'ai le sentiment que, en tout cas, à ce stade, le système chez toi est un peu moins bien organisé. Donc ça doit être un peu plus naturel. Но так как мне это видится в своей стране, система по-другому работает, поэтому это более естественно выглядит. Вы абсолютно правы. Tu n'avais pas encore mis tous tes opposants en prison. И пока что ты еще всех своих оппонентов не посадил в тюрьму. На самом деле, с учетом того, какую информацию получили наши СМИ про господина Порошенко, я уже сомневаюсь, что ему в ближайшее время не оказаться на скамье подсудимых. Но это будет решать суд, естественно.
Maintenant, les médias ont beaucoup fait d'enquêtes sur le président Poroshenko, le président actuel, et ça, j'ai beaucoup de doutes que prochainement il ne se retrouve également au tribunal, sur le banc de la justice. Mais c'est le juge, c'est la justice qui décidera. Oui, en tout cas, de ce que j'ai vu, il a reconnu ta victoire dès ce soir, et c'est une bonne chose. Ça permet aux institutions de poursuivre et à toi d'agir dans les meilleures conditions et au plus vite. Но я слышал, что он уже признал свою победу, и таким образом институты передачи власти будут работать стабильно, и, так сказать, это поможет тебе скорее приступить к полномочиям. Да, я надеюсь, что все произойдет мирно, и господин Порошенко все сделает правильно, согласно закону, но я бы попросил Францию, если решение суда все-таки будет, и действительно господин Порошенко окажется виновным в коррупционных преступлениях, и если он вдруг спрячется, улетит во Францию, было бы замечательно, если бы Франция его выдала, если, конечно же, будет вступившее в силу решение суда. Mais je pense que j'espère que tout ce transfert de pouvoir de transition sera le plus paisible et concernant les futures enquêtes de justice, si réellement il est condamné, le président Poroshenko, pour le fait de corruption, j'espère que s'il fuit en France, s'il s'exile en France, il y aura un mandat d'extradition. Pour qu'ils ne puissent pas fuir la justice. Ne t'en fais pas, mais je ne pense pas que ce soit en France qu'ils viennent en première intention. Я не думаю, что он первая страна, куда он бы поехал, это была бы Франция. Не волнуйся. Отлично. Но, господин... On fera tout ce qu'il faut pour que tu fasses ne t'inquiète pas. Et en tout cas, vraiment, vous le dites, profitez de cet moment. Mon ministre des Affaires étrangères sera là pour véritablement. J'ai très mauvaise qualité d'écoute. Parler de tout ce qu'on peut faire effectivement. И хотелось бы, чтобы наши команды поскорее связались с министром иностранных дел, как только он будет назначен, чтобы мы смогли наметить все, что мы можем, так сказать, продвигаться на ближайшей перспективе. Я бы хотел, когда официально пройду процедуру инаугурации, я бы хотел свой первый международный визит совершить во Францию, встретиться с вами. И я бы хотел уделить времени как раз основной цели тех 5 лет будущих. Я хочу в ближайшее время закончить войну на Востоке, чтобы не гибли люди, как с одной, так и с другой стороны. Je souhaiterais, une fois que j'ai pris officiellement les fonctions après mon inauguration, que ma première visite officielle ce soit en France. J'y tiens beaucoup. Et pour ce qui est mes priorités, mes premiers pas, ce serait évidemment la priorité d'arrêter la guerre à l'est de l'Ukraine. Et que les Ukrainiens arrêtent de tomber victimes de cette guerre. Excellent. Moi, je ferai tout pour t'aider en ce sens. Et comme je te l'ai dit, sur la base des accords de Minsk, vraiment, j'y mettrai tout mon poids et toute ma force. Donc, dis-moi quand tu es prêt. Et tu es le bienvenu quand tu veux à Paris. Donc, tu me fais savoir dès que tu peux, on organisera des choses. Et je pense qu'il y a un momentum avec ton élection et on peut faire bouger beaucoup de choses, y compris avec la Russie. Donc, je serai très faire ensemble pour faire le Я прекрасно, и как я тебе уже обещал, я все свое влияние в рамках Минского формата использую для того, чтобы помочь тебе в этом. И, как мы проговаривали уже сейчас, для этого есть момент, специальный такой момент возможности, и мы должны, так сказать, использовать его в рамках нормандского формата. Так что, когда ты будешь готов, скажи, как только ты будешь готов к приезду в Париж, и мы все это сможем обсудить. Отлично. И я уверен, что
Я уверен, что нам необходимо пойти на диалог с Россией. И, к сожалению, все-таки правда, что господин Порошенко, он отказывался выполнять некоторые положения минских договоренностей, но я считаю, что нам нужен компромисс. Прежняя политика была неэффективна, и она разжигала лишь рознь внутри Украины и мешала единению Европы. En fait, je suis sûre que le dialogue avec la Russie serait nécessaire. La politique de Poroshenko s'est révélée inefficace. Et il est vrai que l'Ukraine n'a pas respecté certaines dispositions des accords de Minsk. Donc, il faut qu'on puisse reconsidérer de sorte à agir de manière plus efficace. Et la politique de Poroshenko a également semé la discorde au sein de la société ukrainienne avec cette position telle qu'elle était la position de Poroshenko. Je crois très sincèrement en effet que il y a énormément de choses à se faire et tu as raison de les prendre comme ça. Et donc je suis 100% d'accord avec toi pour aller en ce sens. Donc, tu peux compter sur ma détermination pour agir sur ce chemin, cher Volodymyr. Vraiment. Я считаю, что ты на 100% прав, и ты имеешь веские основания для того, чтобы так считать. Поэтому ты можешь, дорогой Владимир, рассчитывать на мою поддержку. Спасибо большое. И я хочу, чтобы и Украина, и Франция, и Германия, и Россия, мы сотрудничали вместе, как в старые времена до кризиса, чтобы в Европе сохранилась стабильность и процветание, потому что все-таки у нас главный враг, как я считаю, в Украине многие, конечно, могут не разделять мою позицию, но я считаю, что все-таки главный враг у нас не Россия, главный враг это мировой терроризм, что сегодня как раз и мы заметили в очередной раз. Et je souhaite sincèrement à ce que l'Ukraine, la France, l'Allemagne et aussi la Russie puissent revenir à l'état d'avant-guerre, d'avant 2014, pour qu'on puisse de nouveau travailler ensemble pour la stabilité et prospérité en Europe et dans le monde. Parce qu'on voit bien que l'ennemi, qui est le principal ennemi de la communauté internationale, c'est le terrorisme qui s'est révélé aujourd'hui encore, qui s'est rappelé. C'est ça notre ennemi. Totalement. Donc, dès que tu es prêt, dès que tu veux, on s'appelle pour en parler. Tu es prêt, nous vont remonter le plus conclusif possible en format Normandie à 4, les 4 pays que tu as cités. Moi, je suis prêt à l'accueillir dès que tu es prêt, comme je te l'avais dit. En tout cas, encore toutes mes félicitations, cher Volodymyr, et je te laisse pouvoir profiter de ce succès. Je suis vraiment très heureux d'être le premier à te féliciter. Je le fais avec vraiment beaucoup d'enthousiasme et de joie. Я хотел бы еще раз напомнить, что как только ты будешь готов, я готова в Париже организовать встречу нормандского формата и как бы для того, чтобы все это обсудить. А сейчас я очень рад, что я был первым, кто тебя поздравил, и хотел бы, чтобы ты мог отпраздновать победу и воспользоваться этим моментом. А мне очень приятно, и я чувствую огромный энтузиазм в связи с твоей победой. Спасибо большое. Хочу сказать, что все-таки действительно для минского формата господин Порошенко был не очень хорошей фигурой, и я думаю, что он просто тянул заключение мирного договора и, наконец-то, завершение этого страшного конфликта. Et encore une fois, je me réitérer que dans le cadre des accords de Minsk, Poroshenko n'était pas peut-être une figure juste. En tout cas, il n'a pas aidé à faire tout le nécessaire pour régler ce conflit au plus vite, ce terrible conflit. Je suis d'accord. Et donc, je compte beaucoup sur ton engagement pour ce faire. Я согласен и... En tout cas, toutes les questions encore. Я согласен с тобой и надеюсь на тебя, что ты приложишь всех возможных усилий для того, чтобы таки сделать это. Желаю тебе прекрасного воскресенья и прекрасно отпраздновать победу. Вам тоже чудесной Пасхи. И я пойду пить шампанское. Надеюсь, что я сегодня не буду таким пьяным, как мистер Порошенко обычно бывает.
Je souhaite également joyeuse Pâques à vous, Président, et j'espère que le champagne que je boirai aujourd'hui sera savoureux et que je ne serai pas ivre comme souvent à ces occasions, Monsieur Poroshenko. Bonne Pâques à toi aussi et vraiment toutes mes félicitations, amitié. Я тебе также поздравляю с наступающей Пасхой и всего хорошего. Я еще раз поздравляю. Merci beaucoup. Vive la France. Ah, merci Volodymyr. Spasiba. Bye bye. Thank you very much for this conversation. Thank you. Bye bye, my friend. Bye. Bye.